Сегодня буду готовить пирог с вишней. Для этого нам нужно 4 яйца, сахар 150 грамм, мука 200 грамм, сливочное масло 60 грамм. Растительного масла можете взять любой, какой у вас есть. Можно оливковое взять, 2 столовых ложки. Разрыхлитель нужно, грамм 11. Крахмал, столовая ложка одна. Ванильный сахар и вишня. У меня была заморожена, я ее предварительно разморозила. Смешаю это все с крахмалом, чтобы сок не потек. Соединяем яйца с сахаром и взбиваем все это миксером в густую массу. Муку смешиваем с разрыхлителем и все это просеиваем. 200 грамм муки и постепенно добавляем. Добавляем ванильный сахар и оставшуюся муку. Добавляем растопленное сливочное масло. И растительное масло и перемешиваем делаем крошку для посыпки сверху муку смешала с сахаром и сливочным маслом сейчас это все растерем до крошки Потом будем сверху посыпать наш пирог Вишню посыпаю крахмалом. Добавляю немножко сахара. Перемешиваем. Форму, в которой буду выпекать, смазываю сливочным маслом. Хорошенько смазала и края тоже. И выливаем тесто. И высыпаем сверху на тесто нашу ягоду. Вишню я уже распределила, и теперь все это посыпаем нашей крошкой. И все, выпекаю в духовке при температуре 180 градусов 40-45 минут. прошло 45 минут достала наш пирог такой красивый вышел берем шпажку проверяем шпажкой готовность шпажка сухая значит пирог готов аромат на весь дом покажу, как организовала себе специи. Распечатала такие заготовки. Просто на обыкновенном принтере распечатала, написала название. Банки не покупала. Банки у меня из-под чего-то. Остаются баночки такие с крышками. Я их не выбрасываю. Покрасила крышки в один цвет. И сейчас покажу, как я организовала себе это пространство. Вот так у меня аккуратно все вышло. Все на своих местах. В прозрачных банках очень удобно. Если что-то заканчивается, сразу видно, можно докупить. Так что, девочки, берите на заметку. Не выбрасывать баночки. Можно распечатать такие этикетки, подписать. Вот как раз у меня разрыхлитель закончился. Надо докупить.